Привет! Сегодня мы будем с вами собирать такую снасть, как кораблик-саночки. Для этого нам понадобится сам кораблик. Если кому интересно, есть видео про его размеры у меня на канале. Кораблик обычно не реверсивный, самый простой, ему уже больше 15, в районе 15 лет. Также застежка с свертлюжком. Размер я не знаю. Довольно плетенка. Ну, я вот купил темную, потому что 0,4 использую. Это толстоватая, но мне именно такой подойдет. Кусок лески, это, наверное, я не знаю, толстая, 0,8, может толще, даже единица. Вот. И я ставлю еще раз заводное кольцо. Также невская катушка. Старая плетенка есть, я сейчас еще сверху новую намотаю, потому что она уже короткая. Мне надо хотя бы минимум 70 метров, а тут уже износилась. И удочка. Я купил самую дешевую. У меня был 6-метровый каскад, он уже неоднократно ломался. Лет 20 с удочки, поэтому я взял просто китайскую, дешевую. Самую, сколько, 16 рублей, где-то 6 долларов, наверное, 6-7 долларов. Вот. Сейчас мы приступим. Сейчас я намотаю сразу плетенку. Плетенка, наверное, китайская. Вот. Но тут 100 метров, и она именно темная. То, что я хотел. У меня была до этого темно-зеленая, но мне не нравилась он по цвету какая была. 0,4. 36 килограмм разрыв. Все, сейчас намотаем и продолжим. Я намотал плетенку. Вот 0,4, она такая темная будет. Вот. Я ее давно искал, но просто что самая дешевая, не помню, как эта фирма называется, она только светло-темно-зеленая такая идет, как вот внутри вот катушки стоит невской. Вот. Теперь она такая вот у меня. Та уже старенькая. Ну, вдруг больше будет понадобиться, поэтому я сверху намотал. 3 рубля, катушка 90 копеек СССР, знак качества, и 1974 год. Катушки 26, 46 лет катушки. Вот. И неубиваемая, даже если песок попадает, похрустит, промыл ее и все. Так, дальше что? 6-метровая удочка, но она мне такая не надо, она чуть-чуть больше 6 метров. Первое колено в кораблике надо убирать. Оно слишком тонкое при натяжении именно на этом кораблике. Не выдержит, оно сломается. Почему именно такая удочка? У меня была дубовая, чтобы она сверхпрочная была. Обычные удочки не подойдут. Можно спиннинги, но они очень гибкие. Вот. В сумме у меня получилось 5 метров 20 сантиметров. Я заглушил первое колено. Его можно было снять, но я, чтобы попрочнее было второе, я внутри его вставил. Точно так же я сделал еще и с последними двумя. Сейчас, где я буду начинать ловить на кораблик, на майского жука, там пляж, мне высокое удилище не нужно. Вот, там, где уже будет, вернее, обрыв, с обрыва длинное не надо, потом заглушил. У меня получилось где-то 5 метров, в районе 5, а само удилище больше 6 метров. Китайцы то бывает отнимают, то добавляют. Вот, когда я буду ловить уже в низких местах, я это раскручу, и у меня получится, что только минус одно колено, это 60 или 80 сантиметров. И получится почти 6 тех же самых. Вот, это при условии, что китайцы докинули почти 30 сантиметров. Так, не 6 метров, а... Ну, фирму я вообще не заморачивался, я брал самую дешевую, чисто чтобы прочная была. Ну, насколько она прочная, посмотрим, потому что каскад в определенных моментах при потечке ломался, но, скорее всего, из-за того, что уже трещины на коленях были. Так, дальше. Плетенку мы намотали. Сейчас мы будем закреплять карабин. Сейчас объясню, почему там леску мы будем ставить, а не плетенку. В принципе, с таких корабликов очень много в интернете. Вот. Но я ловлю именно такое, это для меня как классика. Пробовал я на реверсивное, мне не нравится. Мне нравится вот обычный, простой. Так, закрепили. Вот, все, привязали. На конце я был узелок сделал, чтобы она не развязалась плетенка. Дальше что нам делать? Нам нужен кораблик. Я его хотел покрасить, потом подумал, что еще хватит. Вот, короче, я зафиксировал болтики, промазал лаком, чтобы не раскрутились. Вот, освежил надпись немножко. Вот, нанес победных крестов
И точно так же тут сделал. Его надо было покрасить, но до нормально, чтобы довести, надо наждачкой его почистить или лучше новый сделать. Ну, новый не хочу, потому что мне он нравится. Мы с ним уже рыбачим очень долгое время. Вот. Точный размер, если что, смотрите в других видео. Сама суть, что нам сейчас, я знаю, на какой стороне буду ловить, поэтому я продену заранее леску. Почему леска? У меня были плетенки, я ставил кусочки плетенки или даже закрепил двойные плетенки. Они со временем как-то все равно перетирается плетня и отрываются. Вот обидно, что потом приходится идти за корабликом долго-долго или искать лодочника, который подаст. Вот, поэтому я использую леску. Сейчас мы на удавку зажмем. Это при условии, что я уже знаю, буду с какой стороны. Если, допустим, ловить с другой стороны реки, то надо будет просто на все перетянуть его сюда. Там у меня тоже скобочки стоят. Сейчас мы это закрепим. Так, все. Вот, поэтому плетенку не ставлю. Хотя раньше напрямую. И напрямую, и так я, в принципе, не избираю. Ставлю на центральную. Если там сильнее, слабее течение, то надо дужки менять. Обычно 5 скобочек было раньше, но я уже 3 ставлю. Я знаю приблизительно там 5 мест, которых я ловлю, и все продеваю. Вот, и потом я пристегну вот сюда вот. Единственная проблема, что еще майский жук не вылетел, а вроде как уже голавлик начинает гулять по реке, вышел, и придется на сушеный как-то крепить, ловить. Потом попробую показать на видео, как я придумал. Ну вот вся система. Получается удочка, все собрано. Кораблик как бы у меня собран с 2 березовых досочков, с 2 электродов с нержавейки. Электроды 4. Ну и размер, как я уже сказал, смотрите. Получается вот кораблик, весь монтаж. Можно более сложный кораблик в интернете посмотреть, сделать. Можно не заморачиваться, вот с 2 досочек собрать за 15-20 минут и покрасить. Ну, вот, получается, катушка Невская 74 года. Можно ставить любую. Киевские есть, но они немножко слабее. Леска, единица, наверное. Разводное кольцо, застежка, плетенка 0,4. Вот. Ну и все. Вот такой вот у нас монтаж. А, еще поводок надо будет. В зависимости от берега. У меня 3 поводка. От 1,5 метра до 3 метров. В зависимости на какой берегу ловить высоты. Используется такой вот поводок. Если берег высокий, то поводок длиннее до 3 метров. Если низкий, то вот. Еще как бы не получилось кататься на рыбалку, но если получится, засниму и выложу в ближайшее время. В том году я сразу же в первой рыбалке поймал головля с килограмм. Ну и дальше были хорошие ловы до черничного сезона. Так что подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх, кому понравились видосики. Все, всем счастливо, пока.